Привет! К нам приехал мой самый любимый автомобиль. Это же обычный XC90. Обычный, но не совсем. Да-да, это V8. Это тот самый зверь, просто ураган. Каждый раз, когда я сажусь за руль этого автомобиля, у меня прям, не знаю, у меня кровь закипает. Автомобиль с этим мотором. Просто безумец какой-то. Но приехал он не за это все. Не для того, чтобы мы тут его как-то похвалили или что-то еще. Нет. Он приехал сюда, потому что у него есть проблема. Это скрип верхней части, где-то слева, вот здесь вот. Скрип, знаете, такой вот, как корабельный мачта, старый пиратский корабль, хрустит вот так вот. Он здесь есть, и мы вот вчера полдня потратили, чтобы найти его, вот до сих пор не смогли найти. Что мы сделали? Сейчас я покажу вам. Что мы на нем делаем? Сейчас заглушу мотор. Мы на этом автомобиле вчера протянули эту штангу. Вот здесь вот резьбы не было, поставили гаечку, думали, она скрипит. Нифига. Протянули вот эти стойки амортизатора, разобрали здесь, протянули нижнюю сначала крестовину, потом верхнюю гаечку. Они здесь были протянуты. С той стороны немножко было ослаблено, тоже потянули, думали, что может быть поможет. Нифига. Подняли на подъемники, протянули подрамник, открутили его полностью весь. Обратно прикрутили, заменили болты, протянули, сняли защиту, значит, поддона картера, протянули вот эту вот нижнюю губу всю, исключили все возможные варианты, протянули рычаги, все, что можно было протянуть, все заново закрутили. Скрип остался. Черт побери, скрип остался, понимаете? Но у меня есть мысль, я вчера пошел домой, уставший, все. И мне во сне, можно сказать, пришло видение, что скрип исходит откуда-то, ну как, не то что видение, я просто размышлял очень долго и подумал, что скрип все-таки больше похож на со стороны лонжерона. Лонжерон, с самим лонжероном вряд ли что-то может быть, а вот к лонжерону еще прикручивается бампер. Я думаю, может быть, нам надо снять бампер и посмотреть, может быть, откуда-то оттуда, а просто резонирует туда и кажется, как будто бы здесь. На самом деле, может быть, скрип здесь. То есть машина, она, знаете, бывает такое, что скрипит там, отдает здесь. Поэтому я думаю, мы сейчас скинем бампер и посмотрим, может быть, крепление бампера к лонжерону. Так что, вот, поехали. Поехали. Короче, скидываем сейчас бампер. Смотрим, что там. Очень надеюсь, что дело в нем. Потому что клиент сказал, что бог с ним, с этим скрипом. Я ее так заберу. Но это не наш вариант. Тут задето мое самолюбие. Все, скидываем бампер, по-быстренькому отключаем все, туманочки, по-быстренькому. Так, yes. Опа. Итак, что мы тут видим?
У нас тут лонжерон, видно, что был когда-то в ДТП. Все болты нормальные. О! Смотрите-ка, один болт прикручен. Он не оригинальный. И прикручен мимо лонжерона. Вот, закладная рядышком. Интересно. Сейчас попробуем его открутить. И прокатиться без него. Прикольно. Надеюсь, что эта проблема была в нем. Так. Ну да. Теперь прокатимся без него. Посмотрим. Ну, тут ДТП было. Тут еще вон видно, какие-то ремонтные работы были. Облупившаяся вот эта вот шпаклевка тут. В любом случае пробуем, катаемся. Пробуем. Скрип есть. Скрип есть. Да что ж там такое? А, скрип остался. Дело было не в бобине. Вот он, слышно, да? Похоже, из-за того, что тут был удар, вот тут видно, как трескается, идет трещина. Трещина. Здесь вот этот момент тоже весь растрескивается. Здесь у нас тоже мы видим трещину какую-то. Вот это дело все так быть не должно. Китайский саморез. Я думаю, это все можно, конечно, сейчас выкрутить саморез и попробовать. Но я думаю, все это дело, металл в каком-то напряжении находится. Из того, что было собрано не совсем правильно. Сейчас выкрутим саморез, попробуем без него. Да, попробуем, Игорь. Назад, наверное, да? Нет, скрипит, еще скрипит. Я скрип не слышу. Нет? Сейчас, подожди, да, я отогну эту железочку. Которая... Так. Так. Все, давай, попробуй еще. Отдаем. Готово. Сейчас соберем ее, отдаем. Короче, проблема вот в этом узле. Было ДТП здесь явно. И это, короче, давайте так. Это итог. Итог такой. Некачественно выполненная кузовная работа. Ремонт кузовной вот этого узла всего. То есть здесь сходится кронштейн, который держит подкрылок, лонжерон и вот этот вот телевизор. Все в этом месте сходится.
И сделано было некачественно. Вот мы сейчас, ну, тут видно было, что трещина. Мы сейчас чуть-чуть отогнули лист, который вот так вот сходится, два листа. И скрип пропал. Блин, 2 дня. Ну, вчера полдня, и сегодня полдня. То есть, ну, 1 день полный диагностики. Ну, круто же. Все, заканчиваем. Сейчас собираем, отдаю машину. На этом, я думаю, достаточно. Всем arrivederci. Подождите. Обязательно, если кому понравилось, оставляйте комментарий к ролику. Вам-то не трудно, а кролику понравится. Ну и всякие лайки там, всякую прочую муть. Вот. Так что, всего вам доброго. В общем, чтобы она в этом месте, где мы трогали, не ржавела, мы вот специальной мобилькой сейчас заделаем. Я думаю, достаточно. Ржаветь не будет.